Кашель– это не болезнь и не вирус. Вас обманывают всю вашу жизнь, мерзко, нагло врут, зомбируют и убивают ваше тело с помощью лекарств. Вас всеми способами отдаляют от себя, от своих внутренних знаний, отдаляют от своего тела. Кашель– это механический выброс, с помощью которого тело освобождает твои дыхательные пути от пыли, грязи, микробов, но самое главное– от чужой вредной информации и ваших скопившихся невысказанных эмоций, которые никуда не рассасываются, а превращаются в застой и болото, которое вас разрушает изнутри. Паразитическая система вам внушает, что кашель– это болезнь. Вам внушили многочисленные диагнозы. Что такое диагноз и лекарство, я обязательно расскажу в своих роликах. Поэтому подписывайся и слушай, я говорю для тебя.